Well, the preparations are underway, but just taking a step back for a moment, John, it's been striking to me just since President's election how many people have gone from, just unqualified blank check as long as it takes, whether that's months, years, decades, in terms of perpetuating this war, which really has bogged down to a World War I style meat grinder of people and resources with World War III consequences, to now even President Zelensky walking in the room in Paris and saying, ready to work with you to end this war. Let's end it justly, responsibly, in a way that protects Ukraine's future, but ends this thing. And so the entire world can move on from it. So from President Trump's perspective, you can't enter a deal if you don't have some type of relationship and dialogue with the other side, and we will absolutely establish that in the coming months. Well, we haven't set the exact framework for it yet. We're working on that, but I do expect a call for at least in the coming days and weeks. So that would be a step. We'll take it from there. Well, we would like to see a ceasefire in any minute, any day. I think that would be an incredibly positive first step on both sides. And that would then allow us to enter into the framework of some type of negotiated solution here. Everybody knows that this has to end somehow diplomatically. I just don't think it's realistic to say we're going to expel every Russian from every inch of Ukrainian soil. Господину президенту этот мяч передать, теперь мяч на его стороне. You don't have a problem in Russia. We have. You don't have. You might have. You still have. See, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled, and it would have never happened. It would have never, ever happened if I was there. I used to talk to Putin about it. I've said it very openly. I talked to him about it. It was the apple of his eye. I said, don't do it, Vladimir. Don't do it, Vladimir. Я, пользуясь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента Соединенных Штатов Америки. Я уже говорил, что мы будем работать с любым главой государства, которому окажет доверие американский народ. Так будет действительно и на практике. We're going to see. We're going to be talking. We'll be talking to President Putin, and we'll be talking to the representatives, Zelensky and representatives from Ukraine. We got to stop it. It's carnage. Что мы можем предложить, или я могу предложить президенту, вновь избранному президенту Трампу, когда мы с ним встретимся? Ну, во-первых, я не знаю, когда мы с ним встретимся, потому что он об этом ничего не говорит. Я с ним вообще не разговаривал более 4 лет, и я готов к этому, конечно, в любое время, и готов буду и ко встрече, если он захочет этого. Президент Путин неоднократно заявлял о своей открытости к контактам с международными лидерами, в том числе с президентом Соединенных Штатов Америки, и в том числе с Дональдом Трампом. И президент сам об этом неоднократно говорил, мы неоднократно об этом говорили, и никакие условия для этого не требуются. Требуется желание, обоюдное желание и политическая воля вести диалог и решать существующие проблемы посредством диалога.
Мы видим, что господин Трамп также декларирует свою готовность решать проблемы через диалог. Мы приветствуем это. Конкретики пока по-прежнему никакой нет. Исходим вот из обоюдной готовности к встрече, но, по всей видимости, после того, как господин Трамп войдет в овальный кабинет, уже будут какие-то движения.